Во вторник мы проснулись после дня рождения друга. Погуляли знатно. Стол был шикарный. И закуски, и холодные, и горячие. А нарезки из фруктов просто шедевр. Я успел покушать все. И как всегда по максимуму. Но Катя с самого начала застолья большую часть времени тратила на то, что подсчитывала, сколько тарелок и чего я съедаю. Ближе к середине застолья она перебралась в сформировавшийся каким-то дивным образом женский круг, оставив меня наедине с яствами и мужскими разговорами самого. Вот фрукты она так не успела попробовать, так как была занята то контролем моего питания, то живым общением, но желание у нее осталось. На утро. Котик, я хочу ананас. Так вчера этих ананасов было 3 корзины. Я не ела. А вот если скушаю, тебя ждет сюрприз, лукаво улыбнулась. Сколько раз себе говорил, что иметь с ней дело надо только по 100% предоплате. Но в этот раз понадеялся опять на удачу. Мы отправились на привоз. Первый встречный ананас стоил 230. А каждые несколько метров цена росла до 300. Тут мы остановились, осознав, чем дальше, тем дороже. Пойдем лучше рыбу посмотрим. Пошли, посмотрели и купили. Воблу астраханскую по названию, плотву из Турунчука по факту и осетра по цене. С этим дивным продуктом пошли в сторону ананаса по 230. По пути нам попалась узбекская кухня, где, по словам Кати, очень вкусная самса. Я не заказывал себе. Но в середине блюда лапочка проявила жест невиданной щедрости. Котик, доедай, а я сниму видео. Знаете, мы очень странные в щедрости. Если она мне что-то отдает, то только если вообще уже не может, или это редкая радость. Вот и сейчас, скривившись, выдал фразу, что не рекомендую, выбросил начинку, напоминавшую порезанную шину от велосипеда, и доел тесто с соусом. А что, деньги плачены. Только мы вышли, как одна из продавщиц ночных рубашек, увидев в Катюше потенциального потребителя, голодного до покупок, сразу вцепилась ненавязчиво, но крепко. Так как мы вышли из узбекской забегаловки, то была продемонстрирована ночнушка из узбекской ткани. Давай купим. А ананас? Не хочу уже. Тем более это экономия. Солнышко, экономия это когда дешевле. Ладно, не буду вдаваться в термины, а награда будет? Ну конечно, даже лучше, чем за ананас. В это время мой мозг был куда-то перемещен, а руки просто отдали деньги. Мы направились к выходу. А ананас-то как хочется. Раз мы сэкономили, давай купим консервированный. Я шел молча. От выхода отделяла одна дорога, и мои мысли метались то про ожидание дома, то про то, что слово экономия она просто взяла у меня из лексикона и употребляла, чтобы сделать мне приятно. Она остановилась возле палатки, а я продолжил путь. Меня отвлек незнакомый женский голос. «Касман, а ты платить собираешься?» Обернувшись, увидел женщину-продавца и лапочку с банкой ананаса в руках. Конечно, собираюсь, просто задумался. Придя домой, чудо-рыбка после предварительной чистки была отправлена в мусорное ведро, так как пахло временами, когда она реально могла доплыть от Астрахани вплавь. Узбекская ночная рубашка с обратной стороны не удивила надписью «Made in China», а ананас скушала 3 кусочка и все. В награду я получил только хороший повод и материал для написания поста. Итак, один поход на привоз или повесть об ананасе. Здорово!